Итак, всем привет! Сегодня я вам хочу показать, как построить вот такой камин с включателем и выключателем. Здесь включаю камин, а здесь камин выключаю. Так, и приступим. Для этого нам понадобится кирпичи, адский камень, липкий поршень, редстоун, кнопка, раздатчик, железные прутья и огниво. Для начала надо вырыть вот такую яму. Вот такую яму. Потом сюда ставим липкий поршень, адский камень, сюда кирпичи, сюда проводим красную пыль, накрываем красную пыль или редстоун и делаем такой камин. Сюда еще раздатчик, в раздатчик ставим огниво, где же оно? Вот здесь, помню, где-то с каменным вещами. Блин, да где же? Ах, да, вот он. Ставим сюда огниво. И делаем так, как я. Здесь по желанию можно тоже поставить кирпичи. Блин, дождь. Сюда сейчас. О, все. Сюда ставим прутья. Тоже по желанию, сюда кнопку, и все, наш камин готов. Включатель, выключатель. Еще по желанию можно сделать такой дымоход, как бы. Так, здесь ставим ступеньки, и здесь ступеньки. Сюда так проводим эти, как их, кирпичная плита или как вот так, сюда и так проводим дымоход. В качестве дыма можно так паутину сделать. Как бы дым будет вот так. Вот такой дым. Неплохо. Блин. Так, всем спасибо за просмотр, строго не судите. Это было мое первое видео. Всем спасибо за просмотр, пока.